могли взяться в лесу. Особенно зимой. Чтоб я еще с тобой куда-то в команду выпущу. Да никогда. Ой, пойдем. Вы знаете, куда идти? Нет? Ну, понятно. О, я знаю. Смотрите. Ваша родня такая же злая. Эй! А я управляю вам на день, на неделю, а вы все согласились. Главное тебе бесплатно, а то они тебе не примут. Все, пока. Оплате. Опусти, мы его все равно не совсем сделали. Ах, ладно. Эй, мы пошутили. Они не согласились. Чек ворве. Ай! Та-та-та. Я тогда влечу. Ой. Так, я подберу ее. Лови, алифлай. Пью. Ладно. Ну, давайте поспим. Ой. Не, ну, кстати, валите отсюда. Твич. Ладно. Мы что, проснулись опять ночью? А, нет, мы спали ночью. Как-то непонятно. О, давай-ка я твою жопку. О, май, какая жопка. Нет, стоп. А сейчас минутка рекламы. От Zip. Ну, ладно. У вас очень плохие кеды, и у вас хоть там и молнии, но у вас нет скорости. Молнии, но у вас нет. Так покупайте специальные кроссовки. Фиолетового цвета, которые были моим аксессуаром. И вы побежите как миленькая, потому что там тараканы. Ладно, Ладно. Давайте просто наденем мои суперские ботинки и побежим. Чуть.